Здравствуйте, меня зовут Саша, мне 17 лет. Я уже 10 лет занимаюсь дзюдо, и я хотят мастера спорта. Я хочу, чтобы Георгий Зонтарая, серебряный призер Олимпийских игр, привел для меня мастер-класс по дзюдо. Меня зовут Костя, и моя мечта хоть и расходится с мечтой соседей, но я хочу барабанную установку. Здравствуйте, меня зовут Богдан, я три дня занимался боксом. И за это время успел всем наврать, что я дрался с Кличко. Я не хочу, чтобы меня считали руном. и поэтому я прошу разрешить Кличко ударить его пару раз по его благородному лицу. Здравствуйте, меня зовут Артем. Год <связать> не смейся. Раз, два, три. Здравствуйте, меня зовут Артем. Саша. Игорь. <связать> мы любим экстремальный вид спорта. И поэтому мы хотим прыгнуть с парашюта. Желательно с одним. Привет! Меня зовут Михаил. Я занимаюсь планкингом. Это стиль фотографии, в котором люди фотографируются в горизонтальном положении на животе. В всевозможных местах. Чем место сложнее, тем интереснее фотография. Несмотря на полный образ своей фотографии, мне постоянно приходится следить за чистотой своей одежды. Мой вам совет. Берите с собой напарника, который сможет вам помочь сфотографироваться. Но в некоторых случаях и не слезть. Вы в конце концов проявляйте фантазию. Ищите интересные места. Предлагаю вам присылать свои фотографии мне для того, чтобы мы их объединили в общеукраинский коллаж. Я никогда не играл в Sony PlayStation. Я хочу поиграть в Sony PlayStation. Будь ласка, поможите мне. Здравствуйте, меня зовут Женя, и мне очень нравится передача «Дурни плюс один». Я всегда хотел в ней поучаствовать, но, к сожалению, никак не мог встретить его на улице. И теперь я хочу не просто, чтобы он взял у меня интервью, а самому взять у него интервью. Привет, Т2.0. Меня зовут Алексей Дурнев. Я ненавижу людей, но больше людей я ненавижу животных. смотрю вашу программу по интернету. Там я увидел Женю, услышал его просьбу и, конечно же, согласился дать ему интервью. Так, мне предстоит брать интервью у Дурнева. Где я буду брать у него интервью? Надо что-то такое тематическое. Улица банально, в клубе. не очень как-то. Не в туалете же брать у него интервью. А что, посажу его на унитаз и возьму интервью. Итак, с местом определились. Давайте определимся с вопросами. Он же задает умные вопросы людям. Ты такой злой, может, у тебя мама в деканате работает? Какая фамилия у Ким Почему канализационные люки круглые, а не квадратные? Сколько ступенек на Потемкинской лестнице? Давай посмотрим. 192 ступеньки. Это чувак Сима. Роман, думаю, он нас поймет. Будет дурни в Боярский. Привет, Лёш. Спасибо, что согласился на интервью. Не за что. как тебе здесь? Это музей воды. Вот, присаживайся. Можно считать твою передачу развлекательной, если развлекаешься только ты? Э -э да. Ведь развлекается кто-нибудь. Ты один? Да, но... Ты можешь на всю страну сказать, что я эгоист? Я эгоист. Давай еще раз. Я эгоист. Так, выстави меня, ну, получи немного, может. Пожалуйста. Мужик, ну пожалуйста, унизить тебя? Да. Ну, нет, я этого делать не буду. Да-да, давай я тебя попробую. Mm -hmm. У тебя в вот ВКонтакте много друзей, малолеток девочек. Ты не да. боишься? Их? Быть в контакте с ними, ты не боишься? Нет. Mm -hmm. Давай предположим, что у тебя есть девушка. Сложно представить. И ты сидишь с ней Кафе. И тут мне подходят хулиганы. Хотят с ней потанцевать. Какие твои действия? Беру бутылку со стола, кидаю в девушку. С девушкой без сознания, никто не хочет танцевать. Девушка вырублена, они подходят к тебе и хотят танцевать с тобой. Что ты будешь делать? Кину в них бутылки. Скажи, ты видишь себя в кино там лет через пять, предположим. Я вчера да. сидел в кинотеатре и снимался на камеру. А что с ним опыт? Поручик Ржевский против Наполеона. Смешно? У -у. С бабушка не стоит ходить. Бабушка любит, когда смешно? Да. Тогда нет. Кто написал «Буратино»? «Буратино» написала «Борто», мне кажется. Может, у тебя с географией получили? Какое самое большое озеро в мире? Байкал. Тебе не стыдно? Стыдно очень. Ну, давай тогда по химии. Что такое дигидроген не знаю. Здесь соль какая-нибудь. Третий раз. Третий раз стыдно. Ты с Мариуполя, да? С Мариуполя. Сколько сейчас туда стоит билет? Гривен 200, наверное, может, 250. Слушайте, есть у кого-то 200 гривен? Ты хочешь, чтобы я уехал в Мариуполь? Да, думаю. Хорошо, давайте 200 гривен, я поеду. Можно групповое фото с Алексеем Дурневым? Залазь. Да, Вряд ли мне когда-то еще так повезет. Давайте. Можно тебя обнять? Обнимать. Спасибо. Ребята. Я Ваня. Я хочу стать режиссером, тому я хочу мастер-класс от Стивена Спилберга. Добрый день. Меня зовут Егор. Я из Санкт-Петербурга. У меня есть мечта. Я хочу, чтобы каждый Новый год шел мягкий и белый снег. А вторая моя мечта, я хочу попасть на Евро 2012, чтобы посмотреть, как Украина станет чемпионом Европы по футболу.